Что, зря выдохся, у него выдохся, охлаждается, ему хорошо сейчас. Ну да. Он тоже с мокрыми ногами, но они у него мокрые от пота. Ну, нам по идее, если по компасу, надо туда, потому что мы свернули от речки. Просто неохота возвращаться здесь, чем мы здесь уже. Сейчас нам надо выехать на поле на то, и по полю потом сваливаемся опять в этот кувет и налево. И там выезжаем на рожайку и моемся там, едим, что там дальше. Думаем.